Каждый день в Elder Scrolls Online игроки могут тратить часы на дейлики, которые просто сжигают их время. Боишься пропустить критически важные награды, но устал сидеть в игре, делая ненужные квесты? В этом видео я покажу готовую базу ежедневных квестов. Мы разделим всю рутину на 3 категории: святая база, ловушки времени и ситуативные квесты. Первое, что мы делаем при входе, сразу бежим в конюшню и качаем скорость на своем маунте. Это занимает ровно 10 секунд. Поверь, в этой игре огромные локации, и ползать по ним на базовой скорости – это настоящая пытка. Если ты забудешь это сделать, то я тебя обязательно догоню в имперском городе. Так маунт же доступен с 10-го левела. Второй железный пункт базы – письма от наемников. Если у вас вкачаны пассивки в ремесленных ветках, вам каждый день на почту приходят ресурсы. Просто нажал одну кнопку «Собрать все» и получил кучу материалов, которые могут пригодиться в дальнейшем. А наемники — это те ребята, которые постоянно мне письма с хламом шлют. Дальше берем ремесленные квесты. Это настоящая золотая жила для ленивых. Взял задание на доске, скрафтил на ремесленном станке, сдал в ящик, получил чистое золото и ресурсы. Из этих ящиков регулярно падают золотые заточки вроде дриукского воска, которые на аукционе продаются за бешеные деньги. И сразу же ставим на изучение новые трейты для брони. Поверь, когда докачаешься до хай-энда и захочешь скрафтить себе топовый сет, ты скажешь себе огромное спасибо за заранее изученные особенности. Иначе придется ждать месяцами. А как вообще эти ремесленные дейлики взять? Следующий шаг базы, начиная с 15 уровня, проходите случайное подземелье на нормальной сложности. Нажимаешь поиск группы и пробегаешь его минут за 10-15. За это отсыпают просто тонну опыта раз в сутки и ровно 10 кристаллов трансмутации. Без этих кристаллов ты потом не сможешь собрать нужный билд или изменить свойства выбитых шмоток. Это самая важная валюта в игре. Не пропускай. Завершаем базу свершениями. Это пассивные задания: убить 10 врагов классовой способностью или собрать ресурсы. Делаются они по ходу игры, но это лучший и, по сути, единственный легальный способ бесплатно накопить на желаемого маунта. Халявные светящиеся кони и топовые скины из кронных ящиков сами себя не купят, так что копите печати. А Battle Pass? Его же недавно ввели. А теперь переходим к ловушкам времени. То, что будет тянуть из вас соки. Первое – имперский город. Раньше там можно было легко выбить крутой посох или нафармить валюту, но эти времена прошли. Сейчас там тяжело, опасно, и другие игроки будут постоянно мешать. Пока ты донесешь свои камешки до базы, из инвиза вылезет накачанный Nightblade и заберет половину твоих сбережений за один удар. Затраты времени просто не окупаются. Смело пропускаем. А как же тельвары? За них же можно хайкеджо покупать. Вторая ловушка – карточная игра «Легенды о наградах». Там есть свои дейлики, но давайте честно, одна партия может длиться 20 минут. Тратить по часу в день на картишки ради пары мешочков с мусором? Спасибо, но мы сюда пришли в Elder Scrolls играть. Вычеркиваем ветеранский рандом. Кажется, что фиолетовая награда там круче, но для ежедневной рутины это абсолютно бессмысленно. Вы можете попасть в сложный DLC-данж со слабой группой, фейковым танком и просидеть там 2 часа, потратив кучу нервов и золота на починку брони. Лучше оставить ветеранки для целенаправленного фарма с гильдией. Дейлики на полях сражений, они же батлграунды. Если вы не PvP-игрок и у вас нет специального непробиваемого билда, это превратится в чистое издевательство над вашей психикой. Вас просто переедет зерк бессмертных рыцарей-драконов. Это слишком долго, токсично и больно. Ради одной награды страдать там каждый день точно не стоит. Ты зачем новичков пугаешь? Мы всегда рады новым посетителям на батлграундах. Обычные дейлики разных зон Тамриэля. Убить мирового босса, зачистить логово или собрать 15 медвежьих шкур. Запомните, если в этой локации прямо сейчас не проходит глобальный ивент с двойным дропом коробок, эти квесты можно считать абсолютно бесполезными. Это просто пустой гринд, который ворует ваши часы, если вы не знаете, зачем его делаете. Вычеркиваем без сожалений. Третья категория – ситуативные квесты, и начнем с обетов неустрашимых.
Тут все просто. Если ты уже вкачал эту ветку до максимального 10 уровня, смело про них забывай. Делай эти обеты только в том случае, если тебе прямо сейчас критически нужны ключи для покупки плечей от монстр-сетов. В остальном это лишняя трата времени на беготню по старым подземельям. Сюда же относим задания гильдии воров, темного братства и дейлики на прокачку репутации у ваших спутников. Делайте их ровно до того момента, пока не получите нужную пассивку или максимальный уровень компаньона. Как только полоска заполнилась, забываем про них, как про страшный сон. А если мне нужно нафармить зацепку с дейлика? В Гратвуде есть особый дейлик, за который с микроскопическим шансом падает чертеж стоимостью 20 миллионов золота. Многие сходят с ума, пытаясь выбить его годами. Делать его каждый день совершенно не обязательно. Но это уже тема для отдельного ролика про заработок. Ну а на этом все. Подписывайтесь на Бусти, чтобы видеть больше годных гайдов. Помните, ПВП для самых смелых, а ПВЕ, да, впрочем, смотри это видео на экране. До встречи!